Друзья, в этом видео мы расскажем вам о парке птиц, который находится в городе Пхукет. Приезжая туда, вы попадаете в зону по продаже билетов. Взрослый билет стоит 500 бат, детский билет стоит 300 бат. После чего вы проходите вовнутрь. Несколько раз в день там проходит шоу птиц. Поэтому мой вам совет. Когда вы придете туда, очень много разнообразных будет птичек, индюков, там, страусов, даже козлы наши есть. Ну, я не знаю, по национальности, может, они, конечно, не местные. И хочется всех сразу покормить. Все это дешево, доступно. Но в это время может уже начаться шоу птиц. Поэтому мы вам советуем. Пришли, услышали звуки, поднялись на шоу, посмотрели его. И после шоу не надо выходить в ворота с надписью «Exit». Вы можете вернуться и походить в свое удовольствие, столько, сколько захотите. Дальше представляем вам видео с посещения этого парка. Удачи!